Опрессовка – это процесс проверки на герметичность корпусных деталей, блоков цилиндров, головок блока, теплообменников, радиаторов и других элементов системы охлаждения. В процессе опрессовки могут быть обнаружены трещины и свищи в головках блоков и теплообменниках. Опрессовка позволяет зафиксировать наличие утечки, чтобы в дальнейшем принять необходимые меры по восстановлению детали или принять обоснованное решение о рентабельности ремонта. На головке блока цилиндров закрываются все отверстия системы охлаждения, а к одному отверстию присоединяется шланг, через который подается воздух под давлением 3 атмосферы с возможностью увеличить до 6.